Повертаємось до розмови. Це «Вечірній Телекспрес, рубрика Україна. В студії продовжує працювати ведучий Василь Зима. І будемо зараз знову говорити про події у Верховній Раді України, про ті рішення, які були ухвалені, і в принципі підсумуємо роботу ради, тому що в принципі незабаром уже літ розпочалося. Депутати скоро підуть відпочивати. І дуже важливо знати, що вони вже зробили, що вони ще захочуть зробити з важливого. У нас в гостях Олександр Кірш, народний депутат України, фракція Народний фронт. Вітаю вас! Здравствуйте. Ну, розпочнемо, звичайно, із питання про зняття депутатської недоторканності, можливе зняття із народних депутатів, ваших колег Сергія Клюєва та Сергія Мельничука. Це рівноцінні особи по тому, що саме з них треба зняти і, над них, і їх варто розслідувати їхню діяльність. В принципі, чи все ж таки це різні особи і різні справи, і різні підходи мають бути до них? Лица, конечно, разные, клюв фигура значительно более одиозная, но в то же время, если мы говорим о депутатской неприкосновенности, то Народный фронт выступает последовательно против депутатской неприкосновенности, за ее обязательное снятие. И, конечно, здесь не должно быть исключений ни для условно своих, ни для условно чужих. И уж ясное дело, не с Клюева начинать исключения. То есть, если мы действительно последовательны в вопросе снятия депутатской неприкосновенности, то нужно твердо идти этим путем. И никакой регламентный комитет не должен подменять суд. Именно суд должен решать, виновен депутат или не виновен. Дело Верховной Рады дать согласие на привлечение к ответственности. И надеюсь, что в дальнейшем эти вопросы будут возникать не так часто. Во-первых, потому что все-таки будет снижение уровня бандитизма в Верховной Раде, и надеюсь, что не так часто будет необходимость привлекать депутатов к ответственности, но ну, разве что за прошлые грехи. Ну, а кроме того, надеюсь, что все-таки будет принято снятие депутатской неприкосновенности, эти вопросы вообще рассматриваться не будут, не Верховной Рады дело подменять суд. Як ви думаєте, сьогодні ну ви спілкуєтесь з депутатами, а можливо, не зі всіма, все ж таки більше з коаліції? Чи є перспектива того, що депутати все ж таки проголосують за, і ці люди будуть позбавлен недоторканості? Вже тоді далі, далі ними займатимуться ті органи, які мають. або довести, або спростувати їхню провину. Очень на это не делюсь. По крайней мере, мне будет непонятна позиция тех депутатов, которые проголосуют против снятия неприкосновенности. Дело в том, что, еще раз повторяю, Рада не должна подменять суд. И разве что просто кто-то испугается, что следующий будет он. Ну что, значит, на тех депутатов, которые будут против, надо будет прокуратуре обратить внимание. Наверняка сами чего-то боятся. А если станет так, что они і за одного, і за іншого голосуватимуть одним голосуванням, чи це буде окремо голосування по Клюєву і окремо по Мельничуку? Думаю, что это будет раздельное голосование. И очень надеюсь, что оба голосования будут позитивны. В том смысле, что Рада просто обязана дать согласие на привлечение к суду. Иначе получается, что есть люди, которые равнее других, что есть смысл идти в депутаты именно преступникам. Потому что именно Верховная Рада позволяет избежать уголовной ответственности. Этого не должно быть. Не должно быть смысла идти в Верховную Раду ради того, чтобы получать неприкосновенность, ради того, чтобы не отвечать за свои преступления. Уверен, что Рада проголосуют за снятие неприкосновенности, иначе это будет позор для парламента в целом и для украинского парламентаризма и для нашей демократии. Ви все ж таки займається більш економічними питаннями і маєте орієнтуватися в тому, що відбувається з українською економікою. Ми про це нещодавно говорили, от з паном Пасхавером, але не так багато людей, які можуть фахово розповісти, в принципі, що відбувається і чого чекати. Люди сьогодні, коли літо розпочинається, чимало людей думає про те, наскільки стабільною буде гривня, наскільки стабільною буде українська економіка. Наскільки я знаю, що навіть вже в МВФ кажуть, що українську економіку перестало легко лихоманити, хоча в той самий час відзначають, що вона поки що. Перебуває в процесі, але в будь-якому разі от стежчи за тими подіями і тими процесами, які відбуваються сьогодні, що робить український уряд, як працює український бізнес, українська промисловість. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що от літній період гривня все ж таки буде стабільною. Люди можуть зараз на щось розраховувати і купуючи щось, і плануючи відпустку, плануючи ще якісь речі? От вони можуть не переживати? Чи є все ж таки причини для того, щоб переживати поки що тримати гроші, можливо, заощадження при собі? Я знаю, от меня всегда ждут утешительных прогнозов. В свое время при курсе 32, я пообещал на этом канале, что завтра будет 23. Mm -hmm. И действительно, на следующий день курс снизился, и было 22, и потом Скажи, 23. еще висим завтра. Да. Значит, сейчас я ничего такого однозначно хорошего сказать не могу, в том плане, что слишком многое зависит от решений Верховной Рады. Но вот, скажем, Верховная Рада чуть-чуть было не приняла совершенно губительный для экономики закон 1558-1, который фактически убивал банковскую систему тем, что разрешал не гасить валютные кредиты в валюте, а их достаточно было погасить в гривне, причем с процентами, совсем смешными, 15% за 15 лет. Вы себе представляете? Люди брали кредит в валюте, а теперь мало того, что погашать его могут в гривне, так еще и за 15 лет 15%, то есть получается 1% годовых. Ну, к счастью, в последний момент у Верховной Рады хватило разума, и она за эту дикость не проголосовала. Закон был был перенесен на третье чтение, но люди просто испугались в ради, что их разнесут, когда они будут выходить. Ну что же, если люди боятся того, что вокруг стоит там, допустим, 100 человек или 1000, то нужно понимать, что когда из-за этого закона загнутся банки и банки уже не смогут выполнять свои обязательства перед теми, кому должны сами банки, то на следующий день уже будут не тысячи, а десятки тысяч. То есть нужно не бояться толпы, а принимать грамотные, взвешенные экономические решения. Это касается, в частности, и НДС, потому что на сегодня надвигается жуткая катастрофа, сопоставимая по своим последствиям с войной с Россией. Движется, можно сказать, ядерная бомба на Украину, которая должна упасть 1 июля, если НДС-счета снова не будут отсрочены. Если они будут введены в в каком виде, в каком прописаны в кодексе, это сразу уменьшение оборачиваемости, коллапс поставок, естественно, рост цен, потому что предприятия будут вынуждены компенсировать потери через рост цен, следовательно, снижение заработной платы, рост безработицы, снижение налоговой массы, уменьшение возможности решать социальные вопросы. А можете себе представить, что значит, если правительство из-за снижения налогов не сможет решать социальные вопросы, при том, что зарплата будет неизбежно падать в этих условиях, будут увеличиться безработица и в условиях роста цен. То есть категорически нужно противостоять предстоящему введению НДС счетов, нужно его откладывать дальше, а лучше всего отменять. Это будут катастрофы, ну, в общем-то, совершенно дикими, невероятные последствия, жуткая авантюра. Нельзя так бороться с налоговыми ямами, это все равно, что бороться с перхотью и гильотиной. Отсекли голову и не головы. Ні, перхаті поэтому а, на сьогодні это, да, пожалуй, самое актуальні і поки не відменіна ідея зендеї щитами, поки вони повинні вступати з 1 июля. нічого хорошого обіцяти не можу, крім очередного колапсу, равних которому ще не було. Тобто, от поясніть для мене можливо для глядачів більше я не такий великий фахівець в економічних фінансових питаннях і в питаннях оподаткування. Тобто, ви кажете про те, що НДС не мають повертати підприємцям, чи навпаки повинні повернути Ендеспредприяттям возвращать, это безусловно. Но дело в том, что у нас начали бороться с налоговыми ямами так, что вместе с налоговыми ямами уничтожают и сами предприятия. Почему я и говорю, что лучшее средство перхоти – гильотина. Налоговая яма ⁇ это очень плохо, но если не видят другой другого варианта борьбы с ямами, кроме как убить все предприятия через снижение поставок, рост безработицы и прочее, прочее то лучше этих мер не, принимать, не предпринимать. К сожалению, Минфин и Минэкономика самоустранились от этого. Они, в общем-то, ничего не делают в том, чтобы каким-то образом стабилизировать ситуацию. Они ничего не предупреждают о грозящей опасности о том, чем может обернуться ведение НДС счетов. Налога говорит, мы со своей стороны делаем все возможное, но при этом от налога все не зависит, потому что многое зависит от Верховной Рады, от Министерства Юстиции, и от Госказначейства, и от таможни, которая является автономным подразделением в налоговой, и даже от службы Медок. То есть никто ни за что не отвечает, никто на себя ответственность не берет. Страна уверенно движется к катастрофе, если только они будут отложены, да и счета. Бизнес это понимает, а если плохо будет бизнесу и будет безработица, то плохо будет всем, а не только бизнесу. Нельзя убивать экономику ради борьбы с налоговым ямами. Это нужно делать аккуратно, осторожно, к тому же нужно помнить, что именно теневая экономика в свое время спасла Украину от глобального экономического кризиса. Такой у нас налоговый кодекс. Он работать иначе не может, кроме как через теневую экономику. Именно то, что большая часть экономики находится в тени и спасло нас в свое время от кризиса, иначе бы мы этого не выдержали. Менять нужно кодекс через упрощение, а не через выкручивание рук Потому что через выкрученный рух можно просто добить экономику окончательно, тем более, когда делается бессистемно, внезапно, никто ни за что не отвечает, просто объявили, с 1 июля будет конец света. Очень плохо. У нас уже одна из наибольших предприятий в Украине, потужнейших бизнес-империй, известный олигарх Рината Ахметова просит про реструктуризацию боргов, потому что не может выплачивать, и там есть загроза. А, тому що компанія може просто збанкрутувати, то що вже говорити, напевне, про менші підприємства, які не мають таких фінансових потуг, як да ця... у них совершенно нет резерву рентабельності. їх будуть заставляти платити э, більше, то вони либо разорятся, либо збільшувати ціни і разоряться все одно. А це ж є багато компаній, які з ними пов'язані, так чи інакше, які теж можуть збанкрутувати. Безусловно, треба вважати, яке кількість количество в стране монополістів. а вже самі монополісти не дадуть реально з счетами працювати нікому. Нужно сказати, що ця ідея продуктивно не працювала ні в одній країні пытались что-то делать в Болгарии, не получилось. Сейчас НДА счета есть в Азербайджане, и то они там работают совершенно по-другому. Мы ввязываем совершенно дикую, непростительную авантюру, грозящую катастрофой. Нужно срочно выходить, как говорят, на баррикады, нужно срочно объяснять Верховной Раде, что НДА и счета нужно срочно отменять, иначе будет коллапс, и будут такие летние каникулы, что в общем-то врагу не пожелаешь. Ведпочиватимы-то, пане, все только в селе, в, в садку там купаются? Там не получится, когда разваливается экономика, это плохо всем, в том числе и в саду. а чому в принципі в Україні, читаючи статистику, інформацію, яку ми маємо з приводу того, скільки ми продаємо, скільки ми купуємо, то у нас. Ну, продаем мы очень мало. То, что падает обсяг продаж из России, это понятное вопрос, но мы торгуем мало не только из России, а в принципе из всех стран. А и... как же можно экспортировать в этих условиях, когда 75% валюты нужно продавать, причем продавать по принудительному курсу, в то же время, когда тоже же предприятие должно что-то купить за рубежом, на валюту должно покупать, но уже по курсу настоящему. Кто же будет продавать за рубеж в условиях, когда полученную валюту нужно тут же отдать государству, да еще и по нереальному курсу. Экспортеров третируйтесь, естественно, никто экспортировать не хочет. НДС им не возмещают. И это только добавляет того, что экспортеры пытаются как-то скрыть свой экспорт и вместо экспорта продать на территории Украины, чтобы не было проблем с возвратом валюты, чтобы не было проблем с 90 днями, которые очень трудно вписаться, чтобы не было проблем и с возмещением НДС, и со всеми остальными вещами. То есть все сделано, обложили экспортеров со всех сторон и через продажу валюты, и через невозврат НДС, вот, что уже, в общем-то, никто экспортировать не хочет а при цьому при всьому, в нас профицит бюджету, бывает что-то не меньше ну, это смотря как считать понимаете можно посчитать так что профицит реально конечно же речь идет о дефиците тем более когда гривня скажем в декабре не равна гривне в январе и поэтому нельзя сопоставлять гривни разных месяцев это уже статистические манипуляции на это у нас мастеров достаточно но сейчас мастерство требует всем другое не дать сдохнуть украинской экономике Ну і наостанок, хочеться вас запитати все ж таки представник правлячої коаліції, представник партії, до якої належить і прем'єр-міністр України. Ви е, якось радити. Камину і, і є в можливість можливость депутатам від коаліції принаймні, ті які фахово розбираються в питанні, давати якісь поради або застерігати в разі чого. у нас є ж тепер бізнесом омбудсмен можливо, йому сказати, что Питаємося достучатися. можем. К сожалению, кроме как с премьер-министром говорить не с саме Мин экономики самоустранилась проблем. Міністр фінансів такого впечатления, что с другой планеты функцію, і ее дело не курица, ее дело яйця, То тобто, есть, кроме на прем'єр-міністра більше надеяться не на кого прем'єр-міністр слухає, розуміє Прем'єр-міністр служить, і я надеюсь, что що прийме правильне рішення в отношении того, що дасть можливість адсрочити Ендеші та совсем отменить. Очень на это надеюсь. Дякую вам дуже за розмову. Олександр Кірш, народний депутат України, був гостем нашої студії, представник фракції Верховної Ради, народний фронт. Дякую вам за розмову і за інформацію. яку Ви надали сподіваюся, звичайно, що ті, хто має почути, почують. Тому що коли економіка падає, це відчувають всі. Можливо, представники влади не так відчувають. Все ж таки. І народ, і влада принаймні деякі представники влади мають різні прибутки, різні видатки, трошки в інших світах живуть. Але звичайно казав один депутат: якщо ми не будемо приймати важливі рішення, то народ може врешті-решт нас з цього парламенту винести. Тому, звичайно, варто працювати спільно і працювати над тим, щоб українська економіка працювала і приносила плоди і прибуток. Бізнес розвивався.